Здравствуйте, меня зовут Сергей Ли, и в этом видео мы поговорим о диагностике храпа и остановок дыхания во сне. Диагностика представляет собой исследование, которое проводится во время сна с помощью специального прибора. Вы можете спросить, зачем диагностировать очевидные вещи? Я и так знаю, что я храплю. Ваша диагностика – это развод на деньги. Позвольте вам объяснить, зачем нужна диагностика. Прежде всего, ее задача установить диагноз, как бы банально это ни звучало. Да, вы можете записать свой храп на диктофон и принести запись доктору. Точно, чем не диагностика? Вот я, вот мой храп, значит у меня диагноз храп. Очевидно? Не совсем. Проблема в том, что храп часто сопровождается остановками дыхания во сне, апноэ. Если есть такие остановки дыхания, то диагноз уже будет не просто храп, а обструктивное апноэ во сне. А от правильности диагноза будет зависеть эффективность лечения. Таким образом, первая задача диагностики – отличить храп от апноэ. Если ваш храп все-таки сопровождается остановками дыхания, то очень важно знать, сколько их и какова их продолжительность. По количеству остановок дыхания определяется степень тяжести обструктивного апноэ. До 5 остановок дыхания считается нормой, от 5 до 15 – легкой степенью заболевания, от 15 до 30 – средней и свыше 30 – тяжелой степенью. От тяжести заболевания зависит также лечение. Итак, вторая задача диагностики – определить тяжесть заболевания. Поскольку храп и апноэ – это нарушение жизненно важной функции – дыхания, от которого зависит работа всех остальных органов человека, нам нужно оценить, насколько пагубно действие храпа и апноэ на деятельность сердца и мозга. Для этого измеряется пульс, уровень кислорода в крови, активность мозга и другие параметры. Такая информация позволяет понять, какие нарушения со стороны работы других органов будут автоматически устранены, когда мы ликвидируем храп и апноэ. То есть третья задача диагностики – определить реакцию других жизненно важных органов на храп и апноэ. С помощью детальной диагностики мы можем получить дополнительную информацию, которая поможет в лечении. Например, если храп по сигналу датчика положения тела возникает только на спине, значит для устранения храпа возможно всего лишь ограничиться избеганием сна на спине. Также в процессе лечения будет полезно знать, в какую фазу сна возникает храп и апноэ и как часто они приводят к пробуждению. Таким образом, четвертая задача диагностики – получение дополнительной информации, учет которой повысит эффективность лечения. Давайте рассмотрим, какие показатели регистрируются во время диагностики и зачем. Чтобы оценить дыхание и зафиксировать его остановки, в нос вставляются небольшие трубочки, канюли, которые улавливают малейшие движения воздуха. Для того, чтобы определить, что дыхание остановилось именно из-за закупорки дыхательных путей, а не потому, что мозг не посылает сигнал мышцам сделать вдох, используются ремни с датчиками, которые регистрируют дыхательные усилия. Во время остановки дыхания поток воздуха останавливается, но дыхательные мышцы будут пытаться сделать вдох. И мы это увидим на графике. Остановка дыхания приводит к падению уровня кислорода в крови и усилению работы сердца. Для того, чтобы зафиксировать это, на палец надевается вот такой напальчник, пульсоксиметр, который замеряет насыщение крови кислородом и пульс с помощью красного лазера. Для записи звука храпа на лоб приклеивается вот такой микрофон. Кстати, он настроен только на низкочастотный звук, речь разобрать невозможно, поэтому все ваши разговоры останутся в секрете. Для определения положения тела, то есть как человек спит на спине, животе или боку, в сам прибор встроен датчик положения, или же положение определяется по видеозаписи. Для определения активности мозга, а по ней можно определить, спит человек или нет, и для определения фазы сна на голову клеятся вот такие датчики.
Для детальной оценки работы сердца такие же датчики могут быть наклеены на грудь. Для регистрации активности других мышц, например, жевательных, при бруксизме, датчики закрепляются на область интересующей нас мышцы. Хочу сразу сказать, что не обязательно регистрировать все эти параметры. Минимум необходимых данных определяет врач, и существуют различные диагностические приборы, от простейших, регистрирующих 1-2 параметра, до очень сложных, записывающих все и сразу. Также есть различные варианты проведения диагностики храпа и апноэ. Это можно сделать в специальной лаборатории сна или дома. Причем в крупных городах вам могут привезти диагностический прибор даже домой. Вся процедура обычно переносится очень хорошо, и люди не испытывают дискомфорта даже с большим количеством датчиков. Поэтому не стоит бояться диагностики, ведь это первый шаг к решению проблемы. Если вам понравилось видео, ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал.